Российский воин бережет родной страны покой и славу. Он на посту, и наш народ гордится армией по праву. Спокойно дети пусть растут в российской солнечной отчизне. Он охраняет мирный труд, прекрасный труд во имя жизни. Здравствуй, папка, ты опять гостился, только в этот раз не на войне. Я немного даже удивился, да чего ж ты прежде был во сне? Прежде, ну такой же самый, будто не видались мы 2 дня. Ты вбежал, поцеловался с мамой, а потом поцеловал меня. Мама будто плачет, смеется, а я вижу и висну на тебе. А потом мы начали бороться. Я, конечно, одолел тебя во сне. А потом принес тебе 2 осколка, что нашел недавно у ворот. И сказал тебе, а скоро, елка, ты приедешь к нам на Новый год. Папа, ты вернешься невредим, ведь война когда-нибудь пройдет. Миленький, голубчик мой родимый, знаешь, правда, скоро Новый год. Я тебя, конечно, поздравляю и желаю вовсе не болеть. Я тебе желаю-прижелаю поскорей фашистов одолеть, чтоб они наш край не разрушали, чтоб как прежде можно было жить, чтоб они мне больше не мешали обнимать тебя, тебя любить. Я пишу тебе и чуть не плачу. Это так, от радости, твой сын. Много нынче в памяти потухло, а живет безделица, пустяк. Девочкой потерянная кукла на железных скрещенных путях. Над платформой пар от паровозов низко плыл, в равнину уходя. Теплый дождь шушука всех березах, но никто не замечал дождя. Эшелоны шли тогда к востоку, молча шли, без света и воды, полной внезапной и жестокой, горькой человеческой беды. Пока девочка кричала и просила, и рвалась из материнских рук, показалась ей такой красивой и желанной эта кукла вдруг. Но никто не подал ей игрушки. Маленькая и толпа, посадки торопясь, куклу затоптали у теплушки в жидкую струящуюся грязь. Маменька смерти не поверит, и разлуки не поймет она. Так хоть этой крохотной потери дотянулась до нее война. Некуда от странной мысли деться. Это не игрушка, не пустяк. Это может быть обломок детства на железных скрещенных путях. Как надоели войны на свете, гибнут солдаты и малые дети. Стонет земля, когда рвутся снаряды. Матерью плачут и плачут комбаты. Хочется крикнуть: люди, постойте, войну прекратите, живите достойно. Гибнет природа и гибнет планета. Ну неужели вам нравится эта война? Это боль, это смерть, это слезы. На братских могилах
тюльпан и роза. Над миром какое-то время лихое, где правит война и кому нет покоя. Я вас призываю, нам всем это нужно. Пусть на земле будет мир, будет дружба. Пусть солнце лучистое всем им сияет, а воин никогда и нигде не бывает. Спасибо всем, кто жизнь отдал за Русь родную, за свободу. Кто страх забыл и воевал, служа любимому народу. Спасибо вам, ваш подвиг вечен, пока жива моя страна, в душах наших, в нашем сердце, героев не забудем никогда.